السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. एक शख्स जो मुसलमान होने का दावा करता है उसके मुसलमान होने की खूबसूरती तभी जाहिर होगी Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, когда человек претендует на то, что он является мусульманином, его красота бывает проявлена тогда, когда он понимает истинную суть ислама. Истинной сутью ислама является то, что человек полностью вручает себя Богу и поступает согласно Его повелениям, и уберегает себя от всякого зла и создает условия спокойствия и мира для других. Это является сутью ислама и веры. Если исламский мир поймет эти вещи, то в мире воцарится безопасность, и мир станет подобен раю. В настоящую эпоху Всевышний Аллах ниспослал обетованного Мессию мир ему для установления истинного примера ислама. И нашей обязанностью тех, кто причисляет себя к Нему, является установление этих примеров. Мы должны помогать Ему в этом деле, и мы должны сообщить миру суть ислама, и мы должны стать распространяющими мир. По милости Всевышнего Аллаха, Ахмадийская мусульманская община сейчас это делает по всему миру. Но обязанностью каждого мусульманина Ахмади является показать свой личный пример жизни согласно исламу. И таким образом он должен выполнять свою обязанность. К сожалению, в настоящее время мусульмане создают смуты в мире, и они позорят ислам. Очень жаль, что мусульмане не понимают, что ради своей личной выгоды они причиняют вред исламу.
Ради этой личной выгоды возникают радикальные группировки, и многие страны из-за этого теряют покой. И таким образом государство не поступает справедливо с народом, и народ тоже не выполняет свои обязанности по отношению к государству. Обетованный Мессия мир ему изрекает об этом. Пока обе эти стороны не будут поступать по справедливости, в стране не будет мира. Страна теряет мир тогда, когда несправедливость исходит от правителя или народа. Но, к сожалению, такую картину мы наблюдаем в исламских странах. И антиисламские силы подливают масло в огонь и распространяют посредством СМИ деяния этих радикальных группировок, и таким образом они позорят ислам. Недавно, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, я дал несколько интервью различным СМИ, и я им сказал, что в создании ненависти к исламу большую роль играют средства массовой информации, и они не поступают справедливо и представляют деятельность этих радикальных группировок как деяние ислама. И они так широко распространили информацию о действиях этих группировок, что изменили представление людей об исламе. И когда люди слышат слово «ислам», их лица начинают выражать ненависть. Но иногда представители СМИ не распространяют некоторые новости ради своей выгоды. Например, недавно в Ирландии появилась некая радикальная немусульманская группировка, которая заявила, что хочет отделиться от Ирландии. Но все представители СМИ договорились не распространять информацию об этом. Возможно, государство заставило их это сделать, и таким образом эта смута была подавлена. И мусульманские радикальные группировки также совершают радикальные действия против государства. И, возможно, они совершают более агрессивные действия, но возникает вопрос, кто им помогает продолжать их деятельность? Кто их обеспечивает оружием? Им помогают люди, представляющие другие страны. Когда людям надоедает их трудная жизнь, и они примыкают к радикальным группировкам, то СМИ очень активно распространяют пропагандистскую информацию, и в конце концов они начинают позорить ислам, и тогда мусульмане тоже проявляют свою ответную реакцию. Но СМИ не показывают сотни тысяч людей, которые говорят о мире, а всегда показывают тех людей, которые создают проблемы в мире.
उनकी कार्रवाइयाँ ज़्यादा सख्त हों इनकी निस्बत, लेकिन उनको तसलसल से इन कार्रवाइयाँ करने की तरफ कि किस तरह तौफीक मिल रही है या किस तरह वो अंजाम दे रहे हैं। उनको असला की सूरत में जो ईंधन है वो तो बाहर से ही मुहैया किया जाता है। मैंने उनको ये भी कहा कि हालात से तंग और बेचैन लोग जब शिद्दत पसंद ग्रोहों में शामिल होते हैं तो इसका बेइंतहा प्रोपेगेंडा किया जाता है कि इतने लोग यहाँ से चले गए, इतने लोग वहाँ से चले गए, और फिर В настоящее время Ахмадийская мусульманская община больше всех распространяет любовь и мир. और रद्द-ए-अमल ज़ाहिर होता है, लेकिन हजारों लाखों मुसलमान И ежегодно сотни тысяч людей присоединяются к общине для распространения мира. Но средства массовой информации не придают этому значения и очень мало сообщают об этом. मनफी रवैया दिखाने वालों को मिलती है। और सबसे बढ़कर तो जमात अहमदिया है जो मोहब्बत और प्यार की इस्लामी तालीम Но они всегда показывают те мусульманские группировки, तमाम दुनिया में, которые совершают радикальные действия и ведут себя негативным образом. जिसके नतीजे में अमन के झंडे तले अमन फैलाने और सलामती बखेरने के लिए लाखों लोग И в результате у немусульманского населения складывается неправильное представление, что в исламе существует только несправедливость и радикализм. की तवज्जो नहीं देते, कहीं जिक्र नहीं होता, और दुनिया के सामने बाज Одним словом, в настоящее время деятельность СМИ является бизнесом, и они распространяют только те новости, которые повышают их рейтинг, и они извлекают из этого материальную выгоду. दुनिया की गैर मुस्लिम आबादी समझती है कि इस्लाम का सिर्फ एक ही रुख है और इसका सिर्फ एक ही मकसद है, Как я уже сказал, сотни тысяч людей собираются под флагом мира. Я ежегодно во второй день Джалсы Салана, ежегодного собрания общины, рассказываю о событиях из жизни тех людей, которые увидели истинный облик ислама, и ислам оказал влияние на их сердца. И увидев этот прекрасный облик ислама, они принесли обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему. Среди них есть и мусульмане, и не мусульмане. कि उनको माली फवायद हासिल हों। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि लाखों लोग अमन और सलामती के झंडे तले हर साल जमा होते हैं, जलसे की रिपोर्ट में भी इनका जिक्र होता है, मैंने किया था। बाद मिसालें मैंने जलसे में दूसरे दिन पेश की थी। तो इस वक्त मैं ऐसे ही चंद लोगों की मिसालें पेश करता हूँ जिन्होंने जमात अहमदिया के ज़रिए इस्लाम का हकीकी चेहरा देखा और उनके दिलों पर असर हुआ। इनमें गैर मुस्लिम भी शामिल हैं। И они обещали по возможности выполнять свои обязанности по отношению к слугам Аллаха, и что они будут распространять это красивое учение ислама в мире. इस्लाम कबूल किया और हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की बैत में आकर И некоторые из них говорили, что мир нуждается в этом красивом учении ислама. और सही इस्लाम Но СМИ всегда распространяли негативную информацию об исламе, и они наложили оковы на наши мысли. И Ахмадийская община в настоящее время удаляет эту негативную информацию, का खुसूस पैगाम है जो अमन और सलामती का पैगाम है। और बाज़ ने यह भी इज़हार किया कि इस्लाम की इस खूबसूरत तालीम की दुनिया को ज़रूरत है, और मीडिया इस्लाम के बारे में मनफी तासुर देकर मीडिया ने हमारे इस्लाम के बारे में मनफी तासुर देकर
हमारी सोचों पर ताले लगा दिए थे। हमारी जो ये कोशिशें जमात अहमदिया की, इन्होंने फिर इनकी इन गलत सोचों को दूर किया। एक ईसाई पादरी ने एक जगह बरमला इस बात का इजहार किया, बेनिन में चिरीमा जमात है, वहाँ एक छोटी सी जमात। Один христианский священник здесь, на Джалсе, ясно выразил это мнение. В Бенине есть деревня Черри, у нас есть там небольшая община, и там состоялось открытие мечети. И на ее открытие пришел священник апостольской церкви, и там он сказал: «Сегодня удивительный день в моей жизни, потому что я вижу, что христиане и мусульмане сидят вместе. До этого я работал в одном мусульманском районе и никогда не видел, чтобы мусульмане и христиане собирались вместе. Нет никакого сомнения в том, что нас объединила Ахмадийская община. В связи с этим я выражаю свое почтение Ахмадийской общине. На честных политиков Джалсы Салана ежегодное собрание общины тоже производит хорошее впечатление. И некоторые из них выразили свое мнение на Джалсе. По милости Всевышнего Аллаха, Ахмадийская мусульманская община представляет по всему миру истинное учение ислама, и всем нравится это учение, и всем нравится служение общины, и они говорят о том, как прекрасно учение ислама. В деревне Конзого Бенина состоялась церемония открытия мечети, и на нее пригласили в качестве гостя министра транспорта страны, и он сказал: «Ахмадийская община не является для нас новой общиной. Ее служение ни от кого не скрыто. Мы, представители государства, исследуем деятельность каждой общины. Мы всегда внимательно изучаем служение каждой общины, и Ахмадийская община занимает свое место в служении человечеству по установлению мира и любви. И за это я выражаю свое почтение Ахмадийской общине, и по причине вашей любви к людям я пришел на ваше мероприятие, и все наши государственные органы готовы вам помогать, потому что вашим лозунгом являются слова «любовь ко всем, ненависть никому». И то, что вы представляете такое прекрасное исламское учение, заставляет нас помогать вам. СМИ некоторых стран представляют ислам в таком ужасном виде, что школьники боятся мусульман. И они показывают такие случаи, когда люди, называющие себя мусульманами, поступают жестоко со школьниками, не являющимися мусульманами. И таким образом их ненависть к исламу увеличивается. И это неправильное представление об исламе в настоящее время Всевышний Аллах изменяет посредством Ахмадийской общины. В этой связи я расскажу вам об одном небольшом событии. В Кабабире у нас есть мечеть. Миссионер написал мне: недавно один учитель иудей привел в мечеть свой класс, чтобы познакомить школьников с общиной. Этот учитель знал арабский язык. Когда он, стоя перед воротами мечети, объяснял детям, что надпись на них переводится как «Кто войдет сюда, тот обретет мир», и он сказал детям: это слова из священного Корана, и все мусульмане читают эти слова. Но я хочу вам сказать, что практическое осуществление этого видно только в ахмадийских мечетях.
मगर आपको पता होना चाहिए, बच्चों को कहता है कि आपको पता होना चाहिए कि इस जुमले का अमली नमूना सिर्फ अहमदियों की मस्जिद में ही देखने को मिलेगा। फिर अल्लाह ताला किस तरह लोगों की तवज्जो В африканской стране Буркина-Фасо говорят на французском языке. И там, в деревне Каламбаго, мы построили мечеть. И на церемонии ее открытия один гость сказал: «Я знаком с общиной уже 10 лет, но я считал ее такой же, как и другие общины в исламе, и поэтому я не принял Ахмадият. Я никому в своем районе не рассказал об Ахмадияте. Но сегодня я вижу, что они построили в моей деревне мечеть, и я вижу, что они истинно служат исламу. И мне стало ясно, что эта община является истинной общиной, и она получает поддержку у Всевышнего Аллаха». В Бенине есть деревня Мойонами, и в ней живут идолопоклонники. Наши миссионеры ездили туда с целью проповедования, и они призвали их к исламу. И в конце они сказали: «Если у кого-то есть вопрос, он может его задать». И один пожилой человек сказал: «У меня были очень плохие мысли об исламе, и когда вы пришли в нашу деревню, я подумал, что вы тоже подобны группировке Боко-Харам». Хазур поясняет, это радикальная группировка, которая быстро распространяется в Нигерии. Затем он сказал: «Но когда я услышал ваше выступление, то все мои внутренние сомнения об исламе исчезли. И я стану первым человеком, который примет Ахмадият, и после него еще 40 человек приняли ахмадийский ислам, и таким образом в этом месте, где все были идолопоклонниками, была создана новая ахмадийская община. У этих идолопоклонников существует традиция поминать умершего, и они очень много денег тратят на соблюдение этой традиции. И они собирают большое количество людей на поминки и кормят их. И если у родственников недостаточно денег для организации таких поминок, то иногда они не хоронят тело умершего и сохраняют тело в морге целый месяц. И этот пожилой человек сказал: «Не хороните меня так, как вы хороните сейчас. Похороните меня как мусульманина». С этого дня я отстраняюсь от обычаев идолопоклонников. Таким образом, в нем произошло такое духовное преобразование, что он сразу отдалился от этих обычаев идолопоклонников. Однажды он сказал нашему миссионеру: «После того, как я принял Ахмадият, мое тело обрело новый дух. Где бы я ни находился и каким бы делом я ни занимался, моя совесть говорит мне: наступило время намаза, и я сразу встаю на молитву. И когда я совершаю намаз, мои тело и дух обретают наслаждение». Хазур поясняет: посмотрите, как он вовремя совершает свои намазы. И те из нас, которые проявляют лень в совершении намаза, тоже должны обратить внимание на своевременное совершение намаза. И они должны помнить, что новообращенные люди уделяют большое внимание своим намазам. Потом этот пожилой человек сказал: «Я ощущаю в себе большое духовное преобразование». Сегодня, как я уже сказал, мир узнает об истинном учении ислама посредством обетованного Мессии, мир ему. Вы часто читаете в газетах о том, как послание обетованного Мессии, мир ему, доходит до различных уголков мира и о том, какое влияние оно оказывает на людей. В этой связи я расскажу вам об одном событии. В Гвинее, Конакри, есть город Фарана, который находится на расстоянии 500 километров от столицы. Когда наш миссионер ездил туда для проповедования, то один мусульманин Ахмади по имени Абу Бакр организовал мероприятие по проповедованию. И наш миссионер начал рассказывать об обетованном Мессии мир ему,
В этот момент пришел один мулла, и он хотел поднять смуту. Некоторое время он спокойно слушал речь миссионера, но потом он гневно сказал: «Вам не разрешено здесь проповедовать, я сделаю так, чтобы вас посадили в тюрьму». И тогда молодые люди встали и сказали ему: «Почему мы не слышали от тебя то, что мы слышим из его уст? Ты уже давно живешь среди нас, но ты никогда не говорил нам таких вещей». Он нам рассказал о словах обетованного Мессии мир ему, и они оказывают благотворное влияние на наши сердца. Мы получаем наслаждение от этого. Ты же постоянно вводил нас в заблуждение, поэтому ты сам уходи отсюда. Этот мулла испытал большой стыд и ушел. И после его ухода 15 человек приняли Ахмадият. В Гвинее Конакри произошло еще одно событие. Наши миссионеры ездили еще в одно место, которое находится на расстоянии 200 километров от столицы. Один человек сказал: «До вас сюда приезжали представители течения Таблих и Джамаат, и они тоже рассказывали нам слова Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но после этого они совершили такие недостойные деяния, о которых мы не можем вам рассказать. Вы тоже будете так поступать. Поэтому вам лучше уйти отсюда, иначе мы силой выгоним вас отсюда». Наши люди сказали: «Дайте нам возможность сказать то, что мы хотим». Один пожилой человек сказал: «Дайте им возможность сказать, потому что я вижу, что их лица другие». После этого мусульмане Ахмадии рассказали им о цели прибытия обетованного Мессии мир ему и сказали им о том, что есть предсказание святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о том, каким будет состояние мусульман в последние времена и какие есть признаки этого времени. И это произвело на них необыкновенное впечатление. И после этого наша делегация оставила там местного миссионера, и он продолжал проповедовать там, и по милости Всевышнего Аллаха в течение одной недели 2 деревни вошли в лоно Ахмадията вместе с имамами и мечетями. И потом еще 4 близлежащие деревни тоже приняли Ахмадият. И они получили приглашение из других деревень, и люди с нетерпением ждут того момента, когда они войдут в Ахмадият. К сожалению, как я уже привел один пример, люди, видя деяния мул, удаляются от ислама. И они сыграли большую роль в том, чтобы удалить людей от ислама, и из-за этого неверующие тоже обрели смелость позорить ислам. И я расскажу о 2 событиях, свидетельствующих о том, как ахмадийская община старается устранить эти заблуждения из умов людей. В одном месте в Африке мы организовали выставку священного Корана. На нее пришли 2 мусульманина из города Порто-Ново, Бенина. И они познакомились с Ахмадиятом, и им было сообщено, что имам Махди уже пришел. И он является имамом времени. Они сразу спросили:
Святой пророк является печатью пророков. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А разве после него будет пророк? Им была дана книга «Истинность обетованного Мессии мир ему» на французском языке, и им был рассказан хадис, в котором святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, рассказал об упадке ислама, в котором было пророчество о пришествии обетованного Мессии мир ему. Им было сообщено об Ахмадияте и том истинном исламе, который принес святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но нынешние мусульмане изменили истинный образ ислама. Им было сообщено, что ислам является такой религией, которая содержит в себе учение любви и мира. Они сказали: мы мусульмане, но мы настолько ненавидим жестокость и радикализм мусульман, что уже хотели принять христианство, но, услышав вас, мы получили удовлетворение, и мы поняли, что то, что представляет муллы, это не ислам. И они поблагодарили нас за это, говоря: вы спасли нас от принятия христианства, и благодаря вам вы не покинули ислам. Когда неверующие люди начинают понимать ислам, в их сердцах появляется любовь к исламу, и они тоже хотят распространять ислам. Из Японии наш миссионер пишет: на нашу книжную выставку пришел один буддист и сказал: у меня мало знаний об исламе. Его познакомили с исламом и привели аяты священного Корана относительно других религий. Он поблагодарил нас и сказал: это такое красивое учение, которое надо донести до мира, таким образом будет устранено недопонимание об исламе. И он сказал: если вы позволите, я тоже буду распространять это послание мира вместе с вами. И потом, на следующий день, он, согласно своему обещанию, пришел на нашу выставку и с 10 утра до 4 часов вечера громким голосом провозглашал, что ислам является религией мира, несмотря на то, что он был буддистом. И он также раздавал людям наши брошюры. В Индии, в провинции Карнатак, в деревне Гадхак, мы организовали книжную выставку. Ее посетил один немусульманин, который сказал: я посетил много книжных выставок, но я не видел таких людей, которые распространяют послание мира и прекрасные учения ислама. Выставка произвела на него очень хорошее впечатление, и он купил много книг на нашей выставке. Наша община организовала книжную выставку в Люксембурге. На нее пришел мэр города и начал смотреть наши книги. И глава нашей общины коротко познакомил его с Ахмадиятом, и в качестве подарка он преподнес ему одну книгу. Мэр сказал: ваша община очень хорошо работает, вам как можно быстрее нужно распространить это послание по всему миру. Глава общины Голландии пишет: Билал является голландским мусульманином, и его сердце разбито из-за нынешнего состояния мусульман. Однажды он пришел на базар, чтобы купить подарки для детей, и по дороге он остановился у выставки книг Ахмадийской общины, и он впервые увидел перевод священного Корана Ахмадийской мусульманской общины. И он поговорил с мусульманином Ахмади на этой выставке. Он купил несколько книг и пошел домой. И спустя некоторое время он пришел в Ахмадийскую общину и сказал: у меня сложилось очень хорошее впечатление от Ахмадийской общины. И я с радостью сообщил своим друзьям, что у меня есть ахмадийская литература. Но когда они это узнали, они пришли в ярость и начали ссориться со мной. Моя жена из Марокко, и она тоже разгневалась на меня, и мне было невозможно разговаривать дома об Ахмадияте. И я решил, что я обязательно изучу Ахмадият. И Всевышний Аллах сделал так, что я еще раз встретился с тем молодым человеком, который был на выставке.
Он пригласил меня принять участие в Джалсе Салана в Голландии, и я 2 дня участвовал в ней, и на Ютубе я посмотрел несколько видео об Ахмадияте. И таким образом Всевышний Аллах показал мне истинность Ахмадията и даровал мне возможность принести обет верности. И сейчас я участвую в мероприятиях Ахмадийской общины, и я чувствую, что моя духовность растет, и мое беспокойство исчезло. फिर कुरान करीम की तालीम का प्यारों पर किस तरह असर होता है, ये भी कनाडा से हमारे दोस्त लिखते हैं दाई लल्ला कि हमने एक तबलीगी बुक स्टॉल लगाया, एक अंग्रेज मियाँ भी हमारे स्टॉल पर आए। Следующее событие рассказывает о том, как учение Священного Корана влияет на сердца неверующих людей. Один мусульманин Ахмади, проповедник, пишет из Канады. Мы организовали книжную выставку, и на нашу выставку пришли муж с женой. И, увидев Священный Коран, они спросили: «Расскажите нам, в чем особенность этой книги?» Я кратко рассказал им о Священном Коране. Мужчина собирался купить Священный Коран, но его жена сказала: «Нам не нужно покупать его». Тогда он сказал: «Расскажи моей жене о такой вещи, содержащейся в Священном Коране, из-за которой она бы согласилась купить Священный Коран». Хазур поясняет, он хотел купить Священный Коран, но он не хотел ссоры. Далее он пишет: «Я рассказал им о том, что в Священном Коране есть такая сура, в которой упоминается об Иисусе, мир ему, и его матери Марии. И о них рассказывается так подробно, что вы не найдете этих подробностей в Библии. Я раскрыл это место Священного Корана и открыл перед ней перевод. И она начала читать, и спустя некоторое время она сказала: «Это очень интересная книга. Мы из газет узнали, что Коран учит ненависти к христианству, но здесь Иисус и его мать упоминаются с большой любовью». И в результате они купили Коран. И через несколько недель они еще раз пришли в наш книжный магазин и сказали: «Мы прочитали Священный Коран, спасибо вам за это». И тот человек, который из средств массовой информации получал отрицательную информацию об исламе, ненавидел Священный Коран, сказал, что если человек прочитает Священный Коран, то все его недопонимание будет устранено. Я всегда говорю своим друзьям-христианам: а вам надо прочитать Священный Коран. В Бенине на книжную выставку пришел один учитель государственной школы, и он попросил дать ему литературу для своих учеников. Он сказал: «Я хочу, чтобы мои ученики тоже прочитали эту литературу, чтобы в мире и нашем в обществе установился мир. Мир нуждается в ахмадийской литературе для установления в обществе мира и любви». Ему дали литературу, и он раздал ее своим ученикам. И потом на выставку пришли некоторые его ученики, и они сказали: «Эту литературу нам дал наш учитель». Ахмадийская община оказывает влияние на людей, которые обладают чистой природой. Миссионер из Буркина-Фасо пишет, что они ездили в Слагого для проповедования, и люди очень хорошо встретили их. И все мужчины и женщины пришли слушать их проповедование. Это собрание продолжалось до 2 часов ночи. Наш миссионер пишет: «Я им сообщил, что наша община находится под руководством одного человека. И у нас есть финансовая система, которая сейчас работает по всему миру. И у общины есть финансовая система, которая находится в распоряжении халифа времени». На следующий день ко мне пришел один человек
по имени Закария и сказал: «Я недавно видел сон, в котором я совершал пожертвование. Я слышал голос: пожертвую в такую исламскую общину, в которой есть единая финансовая система. Я давно ищу такую исламскую общину, и когда ночью миссионер подробно рассказал о финансовой системе общины, я увидел в этом толкование своего сна. И он пожертвовал 10 тысяч центральноафриканских франков. Я выписал ему квитанцию, и когда он увидел, что дается квитанция и ведется запись о каждом пожертвовании, это произвело на него большое впечатление. И потом, по милости Всевышнего Аллаха, 282 человека из этой деревни принесли обет верности, и они совершают постоянные финансовые пожертвования. Гватемала является южноамериканской страной. Когда наши юноши раздавали брошюры, они познакомились с юношей по имени Юсуф. Он недавно принял ислам, и потом он принял Ахмадият. Он рассказал: «Когда я ходил в другие мечети, я не находил в них спокойствия. Люди постоянно имеют злобу против друг друга. Однажды я помолился и лег спать, и во сне я увидел одного почтенного человека. У него было одухотворенное лицо. И я увидел дорогу, покрытую большим слоем пепла. Этот почтенный человек жестом указал мне: следуй за мной, и он пошел по этой дороге. И эта дорога очищалась от пепла. И потом этот почтенный человек мне сказал: запомни этот урок до завтрашнего дня. И на следующий день я увидел проповедника, раздающего ахмадийские брошюры. И когда я прочитал ахмадийскую литературу, мое сердце почувствовало, что это и есть истинный ислам. Потом я получил подробную информацию об ахмадийской общине на ахмадийском веб-сайте. И когда ему показали фотографию обетованного Мессии мир ему, он сказал: это тот самый почтенный человек, который во сне указал мне путь. И по милости Всевышнего Аллаха этот сон укрепил его веру. Глава общины Франции пишет: один новообращенный мусульманин Ахмади по имени Камаль рассказал мне: я был обычным мусульманином, и я не находился удовлетворения от толкования священного Корана богословами. Я находился в очень трудном положении. С одной стороны, у меня была вера, а с другой стороны, мой разум отвергал их толкование. И из-за этого мне было непонятно, как я должен поступать. Но вдруг в моей темной жизни появился луч света, который вывел меня из мрака к свету. Однажды я беседовал на религиозные темы с мужем своей сестры. Он рассказал мне об ахмадийской общине, и потом он мне посоветовал прочитать тафсир священного Корана второго халифа обетованного Мессии. И это было такое простое и ясное толкование, подобно которому в течение 14 веков после святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не смог написать ни один человек. Потом муж моей сестры рассказал мне о канале МТА, Ахмадийское мусульманское телевидение, и потом он сообщил мне о веб-сайте Ахмадийской общины. Я прочитал много книг и посмотрел много программ, и я почувствовал, что это искренние люди, и они говорят, опираясь на убедительные доводы. Я почувствовал, что моя душа обрела освобождение, и все мои сомнения были удалены, и я узнал истинный ислам. Я принес обет верности. Когда послание ислама, которым является любовь и мир, дойдет до различных частей мира, то люди, обладающие чистой природой, принимают его. Было еще одно событие, которое произошло в Южной Америке. Наш миссионер из Гватемалы пишет: благодаря распространению брошюр
91 человек принял ахмадийский ислам. Среди них есть один священнослужитель-христианин. Он 23 года работал в католической церкви и 5 лет в протестантской. И еще один уважаемый человек принял ахмадият, его имя Домонго, и он работает в муниципальном суде. Я, говорит Хазур, направил выпускников Ахмадийского университета Канады в Гватемалу, и они поехали туда на срок 1 месяц и раздали там более 100 тысяч брошюр в различных районах. Одну из этих брошюр получил этот судья, и потом он пришел в миссионерский центр и 2-3 часа разговаривал об исламе и получил информацию об исламе. И это произвело на него очень хорошее впечатление. И потом он взял 300 брошюр и сказал: «Я сам раздам эту литературу в своем районе». И через 10 дней он привел 7 человек в миссионерский центр. И с ними говорили об исламе, о христианстве, о Троице, об искуплении. Наш миссионер рассказал им о красивом учении ислама, о превосходстве ислама и об учении ахмадийской общины. Господин Дамонга и его жена заполнили анкету обета верности и принесли обет верности. И, вернувшись, они начали проповедовать в своем районе ислам и ахмадият. В июле он организовал в своем районе собрание по проповедованию. И оно прошло в школьном актовом зале. Он пригласил на него всех людей из соседних деревень, и на нем было подробно рассказано об исламе и ахмадияте. Некоторые люди рассказали о том, как они приняли ахмадият. Некоторые задавали вопросы, и на их вопросы были даны ответы. Это собрание продолжалось 7 часов. И 89 человек еще до окончания собрания приняли ахмадият. Среди них есть и мужчины, и женщины. Один человек из Швейцарии пишет: «Я получил вашу брошюру. То дело, которое вы делаете, является очень хорошим делом. Это похоже на превращение осени в весну. Весна обязательно придет». Вот такими впечатлениями делятся люди. Один человек из Швейцарии пишет: «Я нашел вашу брошюру в своем почтовом ящике. Мне очень нравится тема этой брошюры. Я поздравляю вас с этим. У меня давно было желание, чтобы среди мусульман появилась такая община, которая будет говорить о мире. И вы исполнили мое желание». Миссионер из Швейцарии пишет: «В церкви в Цюрихе работает один человек по имени Джакоб. Он признает служение ахмадийской общины и любит общину. И эта церковь решила 33-ю неделю года провести под лозунгом «Любовь ко всем, ненависть никому». И в брошюре, которую они издали по поводу этого события, они очень хорошо написали об ахмадийской общине. И они написали, что у ахмадийской общины есть 2 основных правила. Первое – это любовь ко всем, ненависть никому. И второе – в религии нет принуждения. Мы можем установить мир, следуя этим 2 правилам. В Швейцарии много говорят против ислама, но Всевышний Аллах сам возвысил таких людей, которые начали хорошо говорить об исламе. Наш миссионер из Конго, Киншаса, пишет: «Один священник ортодоксальной церкви услышал по радио программу ахмадийской общины и сказал: «На меня большое впечатление произвела ваша программа, и я решил принять ислам. И следующим в моей семье, принявшим ахмадият, будет мой сын. Его сын принес обет верности и стал членом ахмадийской общины». Миссионер из города Бандоно в Конго пишет: директор FM-радио города Бандоно высказал свое мнение об ахмадийских программах на радио. Он сказал: «У вас удивительный метод проповедования. Проповедуя, вы не оскорбляете другие религии, но христианские проповедники так не поступают. Вы говорите только о красоте исламского учения
и говорите, что человек должен принять это учение, чтобы создать хорошее общество. Один учитель из Нигерии пишет: «Вся ваша община поступает согласно исламскому учению, и таким образом вы присоединились к сподвижникам святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Пусть Всевышний Аллах услышит мольбы вашего халифа об исламе». आपकी सारी जमात में पुरअमन इस्लाम की उम्दा खूबियाँ हैं जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के साथ आपको मिलाती हैं। अल्लाह ताला Миссионер из Бенина пишет: «На церемонию открытия мечети прибыл вождь племени, живущего в районе Доса, и он сказал: «Я говорю всем, что они должны стать мусульманами Ахмади, потому что они правдивые люди». Он пишет стихи, и он прочитал свое стихотворение на церемонии открытия мечети. Суть этого стихотворения можно передать словами: «Саженец, посаженный рукой человека, нуждается в воде. Если мы не будем поливать его, он высохнет. Но саженец, посаженный самим Богом, не нуждается в воде. И Ахмадият является саженцем, посаженным Богом. Доказательством этого является строительство этой мечети. Мой дом находится возле этой мечети, и для чего мне идти для поклонения в церковь, оставляя эту мечеть?» Одним словом, этот саженец ислама посажен самим Богом. И в эту эпоху Всевышний Аллах ниспослал обетованного Мессию, мир ему, для полива этого саженца, чтобы люди получали пользу от святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, до конца света. Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, даровал миру ту духовную воду, в которой мир нуждался. И, иншаллах Та'ала, в будущем он будет поступать так же, и этот саженец всегда будет зеленым. Иншаллах. Я рассказал вам о некоторых событиях, которые увеличивают нашу веру. Это только несколько событий из многих тысяч событий. И эти события рассказывают о том, как Всевышний Аллах раскрывает сердца людей и как из их уст выходят слова в поддержку ислама. Среди этих людей есть люди из Африки, есть люди из арабских стран, есть люди из Европы, есть люди из Южной Америки. И каждый справедливый человек вынужден признать, что ислам является гарантией мира и безопасности. И те люди, которые деяния террористов и деяния корыстолюбивых богословов называют исламом, являются несправедливыми людьми. Если даже антиисламские силы приложат все свои усилия для распространения негативной информации об исламе, все равно мир найдет посредством ислама пути приближения к Аллаху и пути безопасности. И если не сегодня, то завтра миру придется признать, что ислам является гарантией безопасности для мира. Пусть Аллах даст нам возможность стать частью этой духовной победы и сделает так, чтобы мы увидели обильные милости Всевышнего Аллаха и смогли прожить свою жизнь в соответствии с учением ислама. Аминь. कई गुना बढ़कर देखने वाले हों और अपने अमलों को इस्लाम की तालीम के मुताबिक ढालने वाले हों। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر